Доброе утро, ребята! Сейчас у нас 6 утра. Иногда я так просыпаюсь. У меня сегодня английский просто на 8 утра. И очень такой занятый день на самом деле. Я, наверное, буду целый день практически отсутствии. Меня не будет дома, поэтому я собираю еду с собой. Я уже собрала здесь еду мне и Диме. Такие вот судочки. Здесь у меня овощи. Сюда я положу еще 2 бананчика. И сейчас еще сделаю протеиновый коктейль. Кстати, у меня появился новый протеин, вот такой вот фирмы. У него вкус соленая карамель. Я сначала подумала, боже, что за жесть такая? Как это я вообще, как я смогу съесть эту всю банку? Ну, вот знаете, как бы неплохой вкус. Ну, по крайней мере, у этой фирмы. Так что все не так тоскливо и печально. Мне действительно понравился вкус этого протеина. И сейчас сделаю себе сюда засыплю одну порцию. Я водой не заливаю, заливаю водой только тогда, когда я буду пить протеин. И тоже возьму с собой. Добавлю еще сюда глютамин. Ну что, давайте я вам покажу теперь, как я делаю вакуум. Вакуум я делаю каждое утро, и это упражнение помогает улучшить вообще пищеварение даже, и не только, и проработать ваши брюшные мышцы пресса, и, возможно, даже поможет вам сделать талию. Так что я такое дело практикую вместе с Димой каждое утро. Первым делом я хочу сказать, что это упражнение делается только на голодный желудок. Естественно, это лучше делать утром. И когда я встала с кровати, пошла погуляла с собакой, выпила стакан воды, сходила в туалет, допустим, да, и вот встала в ванной и начинаю делать это упражнение. Если вы только начинаете делать это упражнение, то начинайте так же, как и я, немножко делать его в наклоне, то есть поставили руки себе на ноги, немножко наклонили корпус вперед и начинаете дышать и выдыхать свой воздух. Самое сложное — это понять, как вообще работает это упражнение, как его необходимо выполнять. И раньше оно у меня не получалось, потому что я думала, что вообще поджимание живота происходит одним действием. То есть вы выдыхаете воздух и сразу же поджимается живот. На самом деле это 2 шага. То есть вы выдыхаете воздух, как бы все происходит на выдохе, не на вдохе. Когда мы вдыхаем и поджимаем живот. Это тоже, как бы раньше я так делала, и это совсем другое. А на выдохе, когда вы выдыхаете весь воздух из легких и поджимаете живот. Вот именно, что вы сначала выдыхаете, одно движение, и второе движение, потом вы уже поджимаете. То есть это не одно движение, когда вы выдохнули и сразу же поджался живот. Я становлюсь в наклон и делаю 3 очень глубоких, очень шумных вдоха и выдоха. Это очень важно, чтобы вообще ваш организм заработал, вы почувствовали, как у вас там легких воздух циркулирует. То есть вы выдыхаете воздух и только потом поджимаете все внутрь. Конечно, я только начинаю, и у меня не получается, может быть, настолько долго задержать воздух или настолько сильно приподнять, втянуть этот живот, но с каждым разом все лучше и лучше получается, и я понимаю уже схему, как это работает. Я не дохожу до вот этих вот волн с животом и так далее. Всего лишь достаточно вдыхать воздух и стараться держать вот это положение как можно дольше. Попробуйте обязательно. Если у вас есть вопросы, если вы только начинаете, с чем вы столкнулись, с какими проблемами, почему у вас не получается, пишите все ваши ощущения, и, возможно, все люди, которые хотят научиться вакууму, почитают комментарии и поймут на самом деле, как это работает. Но самое главное в этом всем — это практика. Вот встаньте реально утром в ванной и начните как-то стараться дышать, стараться понимать, как работает ваше тело. И только так вы поймете, как это вообще работает. Итак, я сейчас сделаю себе завтрак. У меня будет овсянка и 2 вареных яйца. Овсянку я делаю, как обычно. Вот такую покупаю цельное зерно. Дальше ее я добавлю где-то
4 столовые ложки, 1 столовую ложку семян льна. В этот раз я добавлю миндальное, пол скупа протеина, слишком много будет, 1 скуп. Туда же добавлю вот такой квадратик черного шоколада. Здесь у нас, по-моему, 80% какао, немножко ягодок и вот как раз эти 2 вареных яйца. Ну что ж, мой завтрак готов. Вот такая у меня овсянка получилась с ягодками, шоколадом. Овсянка на протеине, если можно так сказать. И 2 яйца вареных. Я их прямо сейчас быстренько так проглочу. Я не сильно любитель вареных яиц, поэтому не сильное как-то удовольствие они мне приносят. Все-таки углеводы утром. Я не знаю, я о них мечтаю еще с ночи прошлой. И, естественно, я приму свои витаминчики. Я, как вам говорила, не принимаю сразу все витамины горстью, а выбираю где-то по 2 витаминки за раз. Ну, сейчас я выпью, наверное, жиры и женские витамины. Я не очень такой хороший ученик, поэтому пришла сейчас в зал. Если у меня свободно еще 15 минут, сделаю домашнее задание, которое задали неделю назад. Просто тупо не было времени. Даже сейчас в машине сидела, красила ногти. И нам задали что-то там из песни Титаника, выбрать слова, которые, ну, как бы создают один звук. Так что этим сейчас и займусь. Леонардо Ди Каприо. Так что будем снимать такие прямые эфиры? Да. Действительно удобно очень. Патрик Суэйзи возвращается. Патрик Суэйзи. А кто такой Патрик Суэйзи? Так, ну что, я сейчас сижу в офисе. Я, правда, сейчас сама, потому что ребята пошли на обед. Я с собой взяла еще протеиновый коктейль, который я сейчас прям залила водичкой, и банан. Это мой перекус. То есть, независимо от тренировки, мне сегодня нет тренировки, я обычно делаю себе такой перекус. То есть протеин, банан, иногда это просто фрукт, иногда это просто протеин. Так что обязательно перекусываю каждые хотя бы 3 часа. Как раз прошел мой английский, у нас английский 2 часа. Часик я уже здесь работаю, и вот скоро перекушу. Для тех, кто вообще не в курсе, что я тут делаю, где я вообще нахожусь, еще раз повторю, что я сейчас сотрудничаю с фирмой спортивного питания, и у меня здесь контракт. Я иногда помогаю ребятам по дизайну. В данном случае я сейчас просто помогаю им развивать Инстаграм. Просто постики разные готовлю о питании, о тренировках. В общем, для меня это очень просто. И сегодня у меня будет, наверное, целый такой рабочий день. Может быть, до 5 я здесь буду. Так, я пришла в тренажерный зал на обед. И вот что я буду кушать сейчас. Это немножко бобов, фасолинки, то есть. И та запеканка, которую я делала вчера. У нас еще вот такая вот есть посудинка с овощами. Дима что сегодня кушает? Говядину и киноа. Так что у меня уже слюни текут, я уже очень хочу есть. Ну что, я уже приехала домой. Сейчас уже пора кушать следующий прием пищи. У меня это будет уже следующий. Я как-то не особо делю там завтрак, обед, ужин, перекус. Я просто ем каждые 3 часа. Я вам уже это 300 раз говорила. Так что сейчас, наверное, разогреет то же самое мяско. Я, в принципе, вчера еще вечером замариновала себе индейку. Эмма проверяет, как я ее замариновала. Она у меня будет, наверное, стоять дня 3 там. Но мясо, которое я делала на противне, я его буду, наверное, есть дня 3. Так что оно у меня в ближайшее время будет в каждом приеме пищи практически, в основном. Так что сейчас все разогреем. И, возможно, сделаю еще тосты с авокадо. Как-то уж очень не хочется. Самая лучшая собака на свете, самая лучшая собака на свете. Эмма, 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 Эмма. У меня эмостаз живота. Эмостаз, эмостаз, эмостаз.
Ну что, у нас очередной обзор моего холодильника. И вот так он выглядит на сегодняшний день. Я, конечно, убралась. Хозяюшка здесь все сейчас вымыла, потому что иногда у меня тут такой хаос творится. Итак, у меня тут 2 упаковки яиц. Сметана. Кстати говоря, я здесь хорошую сметану нашла. Она очень вкусная, действительно. Я что-то не знаю, конечно, сколько здесь жиров. А вот вроде бы 8%. Но она действительно очень вкусная. Я иногда ее добавляю просто к какой-то еде или в салат. Дальше у меня тут остаточки помидор, огурец и немного сыра. Еще сыр. Вот я решила попробовать разные виды. Вот такой сырок. Этот сыр очень вкусный. В салаты тоже добавлять. И вон еще какой-то другой сыр. Дальше у меня здесь стоят ланчбоксы с едой. Это у нас бокс с моими витаминами. Дальше у нас вот такие вот бобы с лучочком. Они классные, очень вкусные, конечно, но, блин, очень углеводные. И там у меня собачья еда. Эмма у нас тоже обозревает, что у нас здесь в холодильнике. Здесь у меня салат. Очень часто покупаю вот такие вот салатики. Целых 3 упаковки морковки. Так, Эмма, ну не наглей, все. Бананы. Очень люблю их после тренировки с протеиновым коктейлем. Иногда, кстати, я пью протеиновый коктейль и одно яблоко зелененькое, но чаще всего это будет банан. Также у меня клубника здесь немножко осталась, протеиновые батончики. В этой емкости у меня зеленые яблочки. Покупаю всегда именно зеленые яблоки. 1 лайм, еле живой, да, остался. 2 упаковки молока, 1 уже заканчивается. Очень часто мы пьем молоко. Вот такие вот грибочки мы купили, очень классные, на фермерском рынке. Эмма просто хочет съесть уже один из них, все никак не может добраться до них. Дальше у меня здесь ананас. В этом ящичке у меня помидоры и огурцы. Здесь немножко редиски осталось. И на дверце у меня находятся разные добавки. Тут шоколад горький. Я обычно покупаю с высоким содержанием какао. Масло. Вы его видите, наверное, в каждом видео обзора моего холодильника. Я его все никак не использую, и оно мне ни зачем не нужно. Здесь у меня немножко варенья иногда добавляю в кашу. Кокосовое масло тоже все на месте стоит. Вот эти добавочки пищевые иногда тоже кушаю. Чеснок, томатная паста. И соусы, это всякая медицина. Соусов я, кстати, пока еще не отказалась. Я думаю, за месяц их полностью уберу из моего питания. Сегодня мы поехали в фермерский магазин и затарились, хорошенько так затарились мясом. Здесь у нас индейка, которую я прямо сейчас вытащу и буду размораживать, буду мариновать. Где-то хотя бы 3 дня она у меня должна стоять. Кстати говоря, если кому интересно, цены на индейку. Вот у нас получилось... Сколько? 14 ЛБ на почти $16. Индейка. Ее нам хватит очень надолго. Здесь у меня какие-то остатки овощей замороженных. Тут креветочки, которые я планирую, скорее всего, сегодня скушать. Вот такая вот упаковка. Почти 1 ЛБ. $5. Ну и они, конечно, очень свежие. Вообще прям действительно очень качественные. Мы нашли классный новый магазин для мяса. Вот такой у нас кусочек есть за почти $6. Дальше следующий почти $7. Это, скорее всего, Димы на мясо, потому что я вот как-то на курицу перешла. Курица, индейка, морепродукты. Это я буду мариновать. Возможно, мы поедем на барбекю какое-то, сделаем. Вот это все куриные ножки. Я из них буду вырезать кожу и тоже, наверное, на барбекю будем использовать. Вот это 3 упаковки куриной грудки. Кстати, эти грудки, они очень хорошего качества, опять же, с фермерского рынка. И, к примеру, вот такая упаковочка $6,72 стоила. И вот это у нас, по-моему, еще ножки, да, еще одни ножки. Вот такие вот дела. Так что вот так вот выглядит мой холодильник на сегодняшний день. Кстати, напишите в комментариях примерный список продуктов в вашем холодильнике, что чаще всего вы покупаете, чаще всего кушаете, и от чего бы хотелось в первую очередь вам отказаться. Я откажусь, скорее всего, полностью от соусов, потому что сложно, конечно, кушать еду без соусов, особенно мясо, но
Мне кажется, они добавляют просто лишнюю калорийность к блюду. В одном из прошлых видео о моей подготовке я вам рассказывала о том, что я буду шить купальник самостоятельно. Я уже ездила, покупала ткань, я вам уже это все показывала. И я уже начала его шить, я делала выкройки, все обшивала, дошла даже до трусиков, но как-то застопорилась на этом моменте, потому что я просчитала, сколько бы стоили мне камушки, и в принципе не так уж и дешево это выходит, тем более я нашла в интернете на американских сайтах очень классные варианты готовых купальников, уже просто сшитых, готовых по определенным меркам чьим-то, по просто меркам, допустим, чашечки для лифчика у меня 34B, если по американским меркам, и размер трусиков M у меня. И я нашла классный купальник, необычный, как мне кажется, цветом, такой, как я хотела, даже лучше, чем я хотела, и он стоил всего $270 для американских мерок, да и вообще для мерки такого купальника это очень-очень дешево, тем более он еще был на скидке, и я ни на капельку не пожалела, что я все-таки решилась купить купальник. Возможно, тот, который у меня лежит, выкройки разные, я дошью когда-нибудь, но вот я не знаю, я просто очень рада, то, что купальник мне подошел, просто вот так вот выбранный по меркам чашки и трусиков, он не шился индивидуально для меня, что было бы гораздо дороже, естественно, но вот я очень довольна, и сейчас я вам его покажу. Та-да-та-да! Купальник вот такого цвета. Он очень подходит к моему постельному белью, и он действительно очень красивый и очень качественно сшит. Я настолько удивлена, если честно, я очень боялась, что он будет или некачественный какой-то, или вообще просто не подойдет мне по размерчику. Получается, верхушечка у него идет вот такая, здесь как такие треугольнички, и здесь с этой стороны очень много места, чтобы вложить какой-то дополнительный объемчик, в общем, чтобы грудь еще больше вытащить, но даже с этими чашками без особого пушапа, здесь, кстати, эти подкладки вообще практически без пушапа. Он даже без моего дополнительного пушапа смотрится просто шикарно. Поначалу я думала, что вот эти вот застежки будут смотреться слишком, может быть, броско, наляписто, может быть, немножко дешево. Но вы знаете, в купальниках и вообще в образе фитнес-бикини как раз нужно быть вот слишком сияющей, слишком вот такой блестящей. Трусики смотрятся вот таким вот образом. Здесь на бедрах тоже идут такие же застежечки с такими синими камушками. Если посмотреть более внимательно, тут идут камушки белые, и вот здесь они еще синие, повторяется практически цвет с этими крупными синими камнями. И если посмотреть на саму ткань, ткань переливающаяся такая, и идут еще какие-то маленькие точечки какого-то блестящего клея, что ли, как-то так. Завязки очень крепкие. Я просто сейчас смотрю, я настолько в восторге, как все качественно действительно выполнено. Даже вот эти вот завязочки тут с камушками идут. Трусики тоже очень качественные. Сзади они идут со сборочкой такой. Кстати, вот сборочка, кто шьет, она делается вот так вот, пришивается, просто растягивается ткань. Я бы так тоже сама делала. Даже сейчас он шикарно блестит. Просто у меня лампа какая-то комнатная над ним прям висит. Но давайте я вам покажу примерно, что будет, когда я буду на сцене, как будут переливаться эти камушки. Вот примерно такое сияние и блесточки будут у этого купальника. Смотрится, конечно, просто невероятно. Почему-то вживую смотрится еще лучше. Он еще лучше блестит. Это еще не все. Естественно, у меня появились туфельки. Туфельки не маленькие, не большие, а 9 размер по меркам США. Когда я выбирала туфли, мне все девчонки бикини говорили, что нужно брать на размер меньше, потому что здесь силиконовые такие вот подкладки, и лучше меньше чуть-чуть, пусть они даже будут чуть-чуть давить, чем пятка будет вот так вот свисать, это очень некрасиво смотрится. Но у меня еще такая, знаете, специфическая нога, у меня, во-первых, большой размер ноги, обычно на каблук я беру 10 размер, это то есть 40-й, 41 размер ноги, и у меня просто очень широкие пальцы, если смотреть отсюда, то есть они у меня вот так вот очень сильно вылазят, просто, как, не знаю, как с трактора, прям действительно очень сильно вылазят пальчики. Главное для моей федерации FBB или MPS, это как бы практически то же самое, не больше сантиметра эта платформа,
и, если не ошибаюсь, не больше 13 или 12 сантиметров каблук. Но эти именно четко для моей федерации туфельки подходят. Ну а сейчас я вам покажу маленький отрезок ролика, как смотрится на мне все это дело. И еще такой момент, чтобы вы не пугались, мне недавно пришел парик. В общем, я тут развлекаюсь по полной программе. Мне пришел парик длинных волос, блондинистый. И я решила просто так, не знаю, повеселиться, заказать такой парик. И мне очень понравилось, как это все смотрится. Один такой образ, сплошной голубой купальник и блондинистые волосы. Но на самом деле я склоняюсь больше к тому варианту, чтобы свой цвет волос, просто свои волосы нацепить, клипсы такой же длины, просто чуть-чуть, может быть, тон сделать волос потемнее, ближе к шоколадному, и со своим родным цветом выступать, естественно, без всяких париков, это уж слишком, мне кажется, но смотрится прикольно, как мне кажется, так что интересно будет тоже услышать ваше мнение по этому поводу. В инстаграме все, конечно, тоже поддержали мое мнение о том, что со своим цветом будет лучше, внешность как-то будет выделяться. Да и мне кажется, что нужно презентовать какой-то один образ, чтобы люди тебя, зрители вообще и судьи запоминали тебя именно в одном конкретном образе, а не ты меняла, допустим, какие-то парики каждый раз, новый образ, никто тебя в жизни никогда не заметит. Так что посмотрите тоже этот отрезок видео, если вам понравится, тоже пишите ваши впечатления.